Всем привет! Короче, что у нас с двигателем? С двигателем все в порядке, все хорошо. Почему машина наполовину жопой в гараже? Потому что у нас, как всегда, веселая болезнь – это плавающие сайлентблоки. Только-только начал. Как вам его получше показать, даже не знаю. Ну, в общем, скрипит левоплавающий. Поэтому сейчас мы открываем яму, залазим внутрь и будем делать ему прививки трансмиссионным маслом. Вот, будем лечить болезнь уколами. Так, ну что, вколол я обычным шприцом с обычной иголкой трансмиссионное масло, сайлентблоки в нижнее, плавающее так, вот сюда, вот там вот изнутри. Засовываете иголочку, прямо через пыльник протыкаете, впрыскиваете туда масло, я впрыскиваю, пока не потечет. Сейчас его немножко вытру, и все, и на этом лечение закончено. Сейчас остается проехать метров 100 по небольшим ямкам, и все, скрип уйдет. Если сайлентблок не разбит, будет ездить еще довольно долго.